озеро. Это что такое? Могила? О, какая зелень, супер. Классно. Классно. Лена, это оазис. Ага. Оазис, красота. Мы приехали на Голубую бухту. Тебе хорошо, ты там снимаешь? Это какие-то камушки. Зачем так интересно стоять? Могилы так близко прям. Офигеть. Могилы не снимай, да, зачем они? Ну просто это же тоже... Старое все. Конечно, дочь, правильно. Видишь, кланом, наверное, как-то здесь. Ну да, в нашей жизни, жизнь и смерть тоже все близко. Радость и горе. Поэтому радуйтесь. Каждому мигу в жизни радуйтесь. Уважаемые жители Мангыстау, когда вы приезжаете отдыхать, будьте любезны за собой убирать, пожалуйста. Ну разве можно отдохнули вот такой свинарник после себя оставлять? Это же просто ужас. Вот. Вот, видите?
купаемся. Алина плывет с папой. А, папа трусит залезть в воду сразу. Что за птичка? Я ее найду признанной природы. Это я ее нашла. А это что? А это что?